Приветствую вас на моем канале. Сегодня будем производить ремонт варочной поверхности АЭГ. Проблема заключается в том, что одна из конфорок перестала работать. Итак, извлекаем варочную поверхность из столешницы, предварительно отключив ее от сети, ложим ее на стол так, чтобы с ней было удобно работать. Если кому-то будет интересна схема подключения моей плиты, предоставлю ее в видео. Первым делом снимаем заднюю крышку. Для этого необходимо выкрутить по 3 винта с каждой стороны. Давайте покажу, в чем именно заключается проблема. Включаем плиту, ставим на максимальное значение, и, как вы видите, правая нижняя конфорка не греется, не нагревается, не подает никаких признаков жизни. Первое, что нужно сделать, это проверить целостность нагревающей спирали. Мультиметр ставим в режим замера сопротивления, находим контакты, которые выходят из конфорки, и проверяем сопротивление. Если сопротивление есть, значит спираль не повреждена и можно двигаться дальше. В моем случае сопротивление в пределах нормы, поэтому едем дальше. Переходим к блоку управления плитой. Чтобы его снять, необходимо отогнуть два крючка, которые его удерживают. Перевернув блок, мы добрались до силовой платы плиты. Как правило, в таких плитах выходит из строя реле, которое включает и отключает конфорку при достижении определенной температуры, которую вы задали. Также визуально осматриваем, нет ли каких-либо повреждений на самой плате и ее компонентах. Сейчас необходимо добраться к обратной стороне платы и достать ее из корпуса. Как это сделать, я покажу далее в видео. Необходимо найти реле, отвечающее именно за эту конфорку. Для этого отслеживаем по проводу, какой провод идет к какому реле. Реле на плате — это у нас белые квадратики. Теперь от конфорки проводим взглядом по проводу одному из них. Один у нас будет минусовой общий провод, а один будет конкретно идти к какому-то реле. Его мы глазками и отслеживаем, куда он приходит. Давайте сейчас я покажу, как достать плату из корпуса, потому что побежал уже вперед к реле. Итак, чтобы достать плату, необходимо надавить, отогнуть 3 крепления. Одно из них благополучно я уже сломал, но 2 остальных остались целыми. Итак, их отгибаем, и за само реле можно держать и приподнимать плату, и тогда она выйдет. И, пожалуйста, не забудьте отключить плиту от сети. Это важно. Чтобы убедиться, что мы нашли нужное реле, ставим мультиметр в режим прозвонки и от контакта конфорки прозваниваем контакты на самой плате. Как вы можете видеть в видео, у меня 2 первых контакта реле прозваниваются с контактом конфорки. Значит, реле я определил правильно. В моем случае это реле номер 7, и, видимо, оно вышло из строя и подлежит замене. Также запишу видеоролик, где я данное реле вскрою, и мы сможем посмотреть, в чем была проблема и что вообще там внутри. Визуально реле выглядит вполне нормально, но внутри, скорее всего, там уже все подгорело. Прилагаю к данному видео фото реле и его маркировку. Новое реле заказал на AliExpress, ссылочку оставлю в описании. После того, как пришло новое реле, снова разобрал плиту, и можно удалять нерабочие реле. Работу я выполняю с помощью паяльника и оплетки. Флюс использую RMA 223.
В данном видео я не буду показывать, как я выпаивал компоненты, таких видеороликов достаточно. После того, как выпаял старое реле, можно приступать к монтажу нового. Они полностью идентичны по форме, по ножкам, кстати 8 ножек. Также процесс пайки показывать не буду и сразу перейдем к результату. Реле установлено, припаяно, очищаем плату от остатков флюса и едем дальше. Чистку я произвожу с помощью зубной щетки и спирта. Вот и пришло время испытаний. Установив все на место, добрался до платы управления. И теперь попробуем запустить конфорку в ожидании положительного результата. Что и требовалось доказать, работает как новенькая. Я надеюсь, видео было полезным. Надеюсь, что мы снова увидимся на моем канале. Не сочтите за труд поставить лайк, подписаться. Легкого и быстрого вам ремонта. До новых встреч! Подписывайтесь и ставьте лайки.